Мать и мачеха — трава, которую, мне кажется, зря забыли. На самом деле мать и мачеха обладают очень большим спектром свойств, она содержит в себе очень много компонентов. Самое главное, сейчас начинается сезон простуд, и очень часто людей мучает кашель. Мать и мачеха содержит в себе слизь, которая позволяет обволакивать легкие, снимает воспаление, при этом она способствует отхождению мокроты. Очень часто мать и мачеха снимает именно хронический долгий кашель. Поэтому вы можете заваривать мать и мачеху в виде травы, в добавлении с другими травами, которые помогут облегчить кашель или будут способствовать скорейшему выздоровлению простудных заболеваний. Либо же вы можете покупать сиропы, где будет содержаться мать и мачеха. В нашем случае у нас есть Хидера Хеликс, где присутствует мать и мачеха.